Так, закончили с бампером. Все восстановили. На всех выходах из порывов стоят замки. И снутри, и снаружи. Этот кусок вернули на место. Все стало четко, прочно и надежно. Геометрия соблюдена. Вот кто увидит, пожалуйста. Все стало на свои места по зазорчикам. Ничего не выпирает, ничего не торчит. В этом месте был сквозной порыв. Тоже на ту сторону. Все восстановили, все заварили с двух сторон. Теперь осталось дело за покраской. Всем пока, до новых встреч.